Здравствуйте, дорогие зрители! Сегодня у нас снова на ремонте телевизор Манта. Все та же проблема. Будем искать светодиод, который не светит. Итак, проверяем прозвонкой. Так как здесь светодиоды на 3 вольта, я уже знаю. Вот мы видим, что... не включили. Включаем. Вот светит. И этот светит. Этот у нас не светит. К сожалению, у нас таких планок нет. И мы будем ставить другие планки. Вот, то есть я приобрел вот такие поштучные светодиоды, но которые соединены вместе шлейфом. Минус здесь идет от последней и сюда на первую. И они все включены последовательно. Мы эти планки заберем и поставим их. Но перед тем, как покупать, нам нужно выяснить, какой мощности светодиоды. Итак, включаем наш мультиметр на измерение силы тока на 20 ампер. Потому что я уже знаю, что ток будет больше 200 миллиампер. И как бы заворачиваю этот светодиод. Телевизор у нас подключен к питанию. Я нажимаю кнопку питания. И мы видим, что без этого светодиода все сбалансировалось и остановилось на 470 миллиампер. Итак, простым уравнением, которое мы знаем еще из школы, P равно I умноженное на I, мы узнаем, что нажми на паузу. Мощность этих светодиодов 1,5 ватта. Мы приобрели светодиоды 2 ватта. 2 ватта 3 вольта. Вот они здесь подписанные. И мы таких лент будем ставить 2. И соответственно их соединим и запаяем. Итак, отдираем те ленты, которые у нас были. Эту ленту я уже садил на меньше силикона. Потому она должна отдираться у нас легче. Так. Разъемы пока мы не будем отсоединять, чтобы они подсказали нам, где плюс, где минус. Так, и другую ленту. Менять снова светодиоды и через месяц ремонтировать еще один светодиод. У меня нет на это охоты, и это ничего не принесет и для хозяина. Так что будем менять полностью на новые все светодиоды. Вот мы сняли эти 2 ленты. Теперь располагаем наши светодиоды. Они уже здесь имеют двусторонний скотч. Мы снимаем этот двусторонний скотч и просто наклеиваем в том месте, как у нас лежит эта лента, планка, там, где они были. Вот, и так по очереди. Это будет можно еще приклеить или скотчем, или чем-то другим, чтобы не мешали эти провода.
Итак, после того, как мы собрали, мы с вами видим, что это идет у нас на плюс. Мы его отрезаем, зачищаем. Отрезаем немного термоусадки. Так. Итак, это у нас плюс. Так, надеваем термоусадку. Берем паяльник и спаиваем. Залуживаем. Так. Это у нас плюс. Да, надо было чуть длиннее. Одеваем термоусадку и так, одно соединение готово. Теперь другая сторона у нас идет вот мы видим минус. Мы его также отрезаем. Эти полосы нам больше не нужны. Зачищаем. Все здесь 14 светодиодов, они стоят последовательно, один за одним. Так. Поэтому в этой планке как бы мы должны взять минус, уже соединить с минусом. Так. И теперь между собой эти две планки мы также соединяем минус и плюс.
принципе, да. Перед тем, как спаять, давайте мы проверим, что у нас получилось. Вот. Получается так, что подсветка выходит с блока питания, пошла на плюс, проходит эти все светодиоды. Здесь возвращается минусовым, просто проходит не через светодиоды, а просто по платах проходит этот минус, идет сюда на плюс, и здесь проходит каждый светодиод, и снова минусом возвращается сюда и уходит на плату. А мы, чтобы видеть, работает у нас подсветка или не работает, включаем мультиметр, подсоединяем наши. О, я уже вижу, что она светит. Наши щупы. Как же его сделать? Я, наверное, сделаю так. Здесь минус и здесь плюс. Надо, чтобы кто-то еще мне включал. Вот так, все, включаю. Вот мы видим, загорелось и даже берет меньше тока, да, 460 миллиампер. Все светит, все прекрасно. Можно спаивать и все будет работать. Вот я еще здесь позачищаю более те места, где нехорошо. Взялся двусторонний скотч и приклею еще эти провода, чтобы они не мешали простым скотчем. Вот так получилась подсветка. Будем собирать и увидим, что с этого получится у нас. Насколько его хватит больше. Итак, подводим итог нашего видео. Эти две планки LED подсветки на eBay, я их только нашел, стоят $20 и приедут к нам через 2 месяца. Те 14 отдельных светодиодов вот стоят примерно $8. И я надеюсь, что они будут служить намного дольше, нежели бы я менял по одному светодиоду. Итак, докручиваем последние болтики, и сейчас мы будем проверять наш телевизор. Еще он побудет у меня пару дней, мы посмотрим, ничего не произойдет, и будем отдавать его собственнику. Вот такой ремонт у нас получился телевизора Manta LED 320 M9 модель. Итак, включаем.
Вот он заработал, засветился. Кому понравилось видео, ставим лайки. Подписываемся на канал. До скорой встречи. До свидания.